Всем большой привет! И сегодня я снимаю для вас видео о покупках канцелярии. И кому интересно, то конечно же оставайтесь со мной. В основном тут лежит канцелярия к школе, да. Но это видео не back to school, не думайте, да. Вот, потому что тут также есть какие-то покупочки для меня лично и так далее для личного дневника и всего прочего. То есть, да а, Back to School будет, когда я куплю еще каких-то вещей, также сниму у них видео, потом сделаю Back to School обо всех вещах. Надеюсь, меня поняли, но потом вы все сами поймете. И давайте приступим к просмотру. Первое, что я купила, это вот такую вот корзиночку, она с дырочками, тут где-то был вот вот как бы этикеточка, но я ее оторвала. Но корзинка реально очень хорошая, но очень удобная, вместительная. И сейчас я покажу, что я в ней храню. Тут я храню самую важную канцелярию. Тут какие-то карандашики, маленькие ручки. Ручки, которыми я оформляю дневник, ножницы, линейка. Это все всегда стоит на моем столе, и мне это очень-очень удобно. Это все стоит вот тут вот сбоку. Следующее, что я купила, это был вот такой пенал. Вот, я его покупала в Читай городе. Он стоил, сейчас скажу, вот, 390 рублей. И сейчас прочитаем что это? это. Пенал косметичка. Одно отделение за глинце Самое резиновое сорти. Это ну, прямо в ассортименте. Тут была такая дырочка, через которую можно было почувствовать сам материал. И мне он реально понравился. Да. Давайте посмотрим на него. Вот. Он такой, знаете, матовый. И цвет очень-очень хороший и очень-очень красивый. Мне это безумие просто нравится. Вот. Я просто обожаю этот цвет. Вот. А, и мне он очень сильно нравится. Он очень маленький. И знаете, я уже попробовала сюда вместить какие-то ручки, карандаши, да. И у меня получилось, да, он очень хороший. То есть мне не надо там много всего. Я опять все это запаковала. Но это надо вытащить уже давно. Вот. Вот такой он внутри. А, очень плохо, что он просвечивает. Но это не главная проблема. Вот. Ну, в принципе, проблем. Больше -то никаких -то и нет. Он очень маленький, очень такой хороший. И, в принципе, мне он очень сильно нравится. Правда, цена достаточно дорогая. Следующее, что я купила, это было из магазина Fix Price. Я взяла вот такие вот скотчи. Там были наборы скотчей. Опять вот этих вот по четыре штучки и там были все, которые у меня есть кроме вот этого, то есть у меня вот этого вот нет и я его увидела и сразу его взяла тут я уже попробовала оторваться оторвала и теперь она не приклеивается обратно вот оно, кусочек и тут. вот кусочек я оторвала, да цвета очень красивые, такие розовые, фиолетовые тут присутствуют вот да, мне очень понравился вот этот вот со снежинками, это такой обычный, этот о, со звездочками, а вот этот тоже обычный. Он, кстати, не, сереб... не серебряный, а такой немного в розоватенький уходит он, вот. Следующее, что я купила, никак не относится к канцелярии, это был кошелек, я его заказала с сайта Алиэкспресс, вот, да, и стоил он где-то 3 доллара примерно, вот такого вот он розового, бледный розового цвета. На камере он вообще бледный, но ну, в реальности он достаточно такой нормальный вот. А тут очень все удобно. Такой милый материал и кармашек очень хороший. А тут всего 4 отделения для карточек. Я тоже 2 карточки свои положила. Деньги, конечно же, все вынула от этого. Да. Вот. В принципе, он очень хороший, по качеству и все. И могу всем порекомендовать. Если я найду ссылку, я оставлю ее в описании. Скорее всего, он там будет. Так что смотрите, если кого-то вдруг заинтересовал этот кошелек. Следующее, что я купила, это ручки. Я купила 5 ручек. А, а, вот эти вот две, вот эти две я покупала в магазине Стандарт они от фирмы Биг. И сейчас я вам покажу, как они пишут. В принципе, пишут, что они нормально, ничего не скажешь, вот. Да. Вот так, например. Вот. Очень хорошие стоили 6 рублей одна штучка. И по типу они такие женоватые как раз как мне нравится. И вот такие вот три ручки мы сегодня купили в фикс-прайсе за 3 рубля каждую. Да. И сейчас покажу, как она пишет. Вот, да. вот этот вот верхний, вот, вот это вот, это пишет так ручка из фикс в принципе, тоже очень даже хорошо. Ничего не имею против, вообще шикарные просто ручки. Я как раз такие люблю, и вот нашла наконец но все равно буду подкупать еще, потому что мне мало пяти штук, потому что они постоянно уходят у меня. Следующее, что я купила, это тетради. Я купила кучу тетрадей, вот столько. Да. А, сейчас я вам скажу. А вот тут у меня. А... 15 тетрадей, да. У меня тут 6 тетради в линейку и 9 тетрадей в клетку. Вот эти тетради в линейку мы, наверное, будем брать там на какие-то контрольные. С братом, вот. Они, кстати, продаются в фикс прайсе по 3,5 рубля каждая. Вот, да. И вот эти, они, знаете, у них листы такие, вот, вообще ужасные. И я они стоили по 2 рубля, по-моему, что ли, в магазине ОК. И я их, наверное, буду брать для черновика обычно, потому что черновик нужен везде, там на химию, физику, математику и так далее. Да. И так просто что-то дома порешать тоже пригодится. Потом я купила шикарные просто тетрадочки с собачками. Вот она одна читать. Тетрадь стоила 40 рублей, тоже в магазине окей, они вот такие, первые вот с, такой, с таким замечательным шпицем, просто шикарный тетрадь, я просто вот, а там, а, вот, покажу сейчас, извиняюсь, вот, я а, взяла, по-моему, вот эту, что ли, или вот с мопсом, да, и вот так развернула, и когда увидела шпицы, я сказала, что я ее найду, я ее нашла и взяла. Вот, просто шикарная да? я ее возьму, наверное, геометрию, но потом решим, да. И вот такую цветочку взяла с Йорком, миленьким тоже Йорком, вот, и тоже сказала, что я его найду, возьму, и вот их две взяла. Остальные собаки мне вообще не нравятся, мопсов я не люблю, я люблю только вот эти две породы. Также мне еще нравятся пекинес и пудель, да. Ну а следующие три тетради я покупала в магазине Стандарт. Каждую по 26 рублей 50 копеек. Вот, но одну, по-моему, взяла со скидкой 20%, то есть от 26 рублей 50 копеек отнимите 20% в скидку. В принципе, я одну из них взяла за 21 рубль, другие две за 26. Вот, но они хорошие. А рисунок мне сразу говорю, не нравится. Я его не буду таким оставлять. Я его как-нибудь заклею, оформлю. Вот. Ну, естественно, таким его оставлять не буду, потому что это просто ужас. Какой-то кошмар. И с такими тетрадями никогда никуда не приду, ни в школу, никуда. Вот. И, в принципе, да. Следующее, что я купила, это бумага для офисной техники цветная. И это просто ужасная цена. 275 рублей. Я покупала ее в Читай-городе, да. И потом я пошла домой, и вам такая... А с бабушкой говорит такая, типа, ты такую бумагу уже покупала, да, типа, Сколько она стоит. И она такая, она стоила 90 рублей там в одном магазине, там на остановке на какой-то. И я такая, вообще, я потратила 300 рублей на такой же блок бумаги, что могла бы купить там за 90 рублей. Все, давайте с вами откроем и посмотрим поближе. Вот я их раскрыла, давайте посмотрим. Первые вот такие, они на самом деле оранжевые, вам они кажутся очень-очень бледными. Так, давайте вот отсюда начнем. Фиолетовые, голубенькие. Они мне что-то очень сильно нравятся. Потом такие розовые, желтенькие и вот такие вот оранжевые. Вот такие листочки. Мне они были нужны также для оформления стадий. В принципе, в видео Back to School я вам покажу, как я их оформила. Вот. И, в принципе, да. Ну, цена меня просто поразила. И последнее, что я купила, это вот такой лоток для виллок ложек и ножей. Ну, я его приспособила под декоративный скотч. И мне, в принципе, это нравится, да. Вот такой прямой декоративный скотч хранятся именно в нем. Мне это очень удобно. В принципе, да. Стол он 50 рублей. В магазине Фикс Price. Ну вот, в принципе, все. Это были все покупки. Кому понравилось видео, то, конечно же, поставь пальчик вверх и подпишись на мой канал. Всем удачи, пока-пока.